Муса Жали, одинокий костер, читает Алсу Кержинова, ученица 1 класса МБУСОШ Верхняя Рязань. Ночной простор, я жгу костер, вокруг туман, как море, я одинок, простой челнок, затерянный в просторе. Горит бурьян в густой туман, он метит снов огнистый, и смутный свет, минутный след, дрожит в пустыне мглистой. То красный блеск, то яркий всплеск пролежит вдоль потемка. То погрущу, то посвящу, то запою негромко. Огонь, светящийся во мгле, заметят ли, найдут ли на звук, летящий по земле, ответят ли, придут ли.